Пять туров к ряду не испытывают радость побед футболисты МФК Николаев и их преданные поклонники. В весенней части чемпионата наши земляки проиграли все поединки. И потому в преддверии очередного домашнего матча против ФК Сумы все мы не безосновательно надеялись на то, что эта затянувшаяся безрезультативная серия наконец-то будет прервана. Уже на первой минуте игры Николаевец 100 рублевцев мог наказать защитников гостей за ошибку. Однако наш форвард пробил прямо во вратаря сумчан. А уже через 9 минут юный голкипер Корабелов Агаларов уложил на газон известного нам поднебенного, за что рефери назначил пенальти. Удар Лебеденко вратарь хозяев парировал, но против второго в исполнении Ермаченко оказался бессильным. 0-1. Николаевцы бросились отыгрываться. Кошелюк в падении бил головой, голкипер гостей с трудом перевел мяч на угловой. А в середине первого тайма наши защитники вновь прозевали контратаку сумчан и все тот же Ермаченко хладнокровно отправил мяч в дальний от вратаря угол ворот. 2-0. И лишь под занавес первого тайма старания Николаевцев в атаке увенчались успехом. Фланговую передачу в штрафную в исполнении Берко точным ударом головой замкнул Кошелюк. 1-2. Первый тайм был худший. Вот из этих трех игр уже в Александрии что-то получалось, как-то играли тут ну, вообще никак первый тайм. Во втором тайме события на поле разворачивались стремительно. Сперва арбитр встречи Вадим Саик в весьма спорной ситуации показал вторую желтую, а затем и красную карточки Николаевцу Ивану Билому, оставив таким образом МФК Николаев в меньшинстве. А затем, воспользовавшись нерасторопностью наших защитников, сумчане усилиями Богачева организовали третий гол в ворота хозяев, который поверг в шок присутствовавших на стадионе болельщиков. Тем не менее, корабелы, продемонстрировав настоящий командный дух и несгибаемую волю, сумели спасти практически безнадежный матч. Капитан команды Виктор Беркот дважды нокаутировал соперников. На 71-й минуте второго тайма он блестяще исполнил штрафной удар с 27 метров. А незадолго до финального свистка наш нападающий, удачно приняв мяч после диагональной передачи с правого фланга, в борьбе с защитником сумел нанести точный удар. 3-3. Как принято говорить в подобных случаях, боевая ничья, принесшая первое очко Николаевской команде в весенней части чемпионата. Надо было идти на риск и усилить линию атаки. Поэтому мы поменяли Дениса Бондаренко, вышел. Берко сместился под нападающим, как бы, ну, практически второй нападающий. Ну, Илья на фланге, тоже атакующий. За счет этого риска, я думаю, и воли к победе футболистов, самоотдачи, по крайней мере, позорно не проиграли, это для нас уже неплохо. Взяли очко, я считаю, с хорошей командой. Свою следующую календарную встречу наши земляки проведут 2 мая на выезде в Кривом Роге против местного клуба Горняк.